Итак, ребята, приветствую вас на своем YouTube канале «Заработок с вложением и вложением». Сегодня у нас 7 июля. Будем сегодня мы разговаривать о антракт кошельке вот таком интересном. Он находится у нас в Телеграме. Давайте я его сейчас открою. Вводим пароль. И попадаем в главное меню. У меня на балансе сейчас, в общем, вся сумма 2266 рублей 8 копеек. Здесь у нас есть в наличии криптовалюта SDT, тон. И в скором времени будет сделан у нас биткоин. Для чего создан этот кошелек? То есть этим кошельком можно расплачиваться в супермаркетах, в любых магазинах, где есть штрих-коды. То есть вы пополняете через любой кошелек криптовалютой, либо SDT. Лучше всего здесь пополнять в тоне, потому что здесь маленький процент, комиссия 0,2 тона получается у нас. Вот я пополнял 5, 14 июня и 4 июля. Видите, у меня 10 и плюс. Здесь еще плюс. Вот вы нажимаете оплатить. У вас получается сканер. Разрешаете. Заходите в магазин, нажимаете и ждете время, у вас проходит загрузка, то есть у вас снимаются деньги. Здесь, то есть, идет локация, переводят доллары в рубли. Также здесь есть реферальная система. Вот у меня сейчас приглашено 121 человек. Пока здесь у меня активно 2 человека. Смотрите, здесь можно получать также за приглашение, если минимум человек потратит $30. Вот видите, написано, чтобы статус изменился активный, реферал должен совершить платеж до 30 минимально SDT, то есть долларов. И вы начинаете постоянно на пассиве получать здесь также реферально, да. Можно посмотреть историю. Вот видите, вот награждение. То есть вот я буквально за 2 дня заработал почти $1, ничего не делая. То есть у меня человек зашел ко мне, сходил, купил себе вещи, кофе, хлеба, там, не знаю, молока в магазине, на заправках. Вот можно посмотреть. И также у вас она копится, будет копиться на основном балансе. Вот, у вас когда будет здесь появится денежка, вы нажимаете на нее, и вас будет перевести. То есть вы можете обратно перевести себе на SDT. Вот он первый, да. И у вас когда будет минимальная сумма, правда, здесь видите комиссия через Tron 2,75 SDT. То есть здесь тоже неплохо, да. Скоро появится тон и вверх 20. То есть вы можете обратно себе на крипто кошелек либо выводить деньги, держать там как финансовая подушка, либо также этим SDT, которые вы заработали от рефералов, будете также тратить в магазинах. Да, неплохо такой вариант. В скором будущем появится, видите, банковская карта. Скоро экспресс-покупка, покупка продавца в 3 шага. И рынок без посредников. То есть вы будете обменивать. Перевод внешний кошелек. То есть, видите, вы нажимаете либо сюда. И вот у вас, видите, для начисления средств на ваш счет необходимо выполнить перевод на общую сумму не менее 25. Пофиксировал. Вот. Копируйте и пополняйте в этом у себя в криптокошельке. На будущее скоро будет здесь вывод на банковские карты, то есть вы будете обменивать также эту криптовалюту. Это безопасно, никаких вам обменников не надо там куда-то заходить, писать данные, ждать, пока вы переведете муторно, то есть пока вам обменник деньги скинет на карту. Здесь будет все напрямую, то есть оно уже работает, уже где-то около года есть официальная группа здесь, вот официальные аккаунты. Можно перейти в Телеграм, видите, контакт.
Вот можно почитать новости спокойно здесь. Туда зашел. Так что советую заходить, товарищи, друзья. Также пользоваться этим кошельком в магазинах и приглашать свою команду, то есть, да, с кем вы работаете в интернете. Также будете друг другу помогать в заработке, да, и плюс вы будете еще тратить деньги. Вообще, кошелек этот Трант, он бомбический. Я в описании оставлю ссылочку. Можете перейти в кошелек, потом найти эти каналы, добавить сюда, почитать про него всю информацию и потом начинать действовать. Всем удачи, всем хорошего дня и много хороших